Дождь. Мириады капель, рождающихся на свет из бесформенной хаотичной первородной массы, подвластных некой направляющей силе, древней, как сам мир. Дождь. В этих потоках воды, низвергающихся с безудержно рыдающих небес, каждая капля сверкает своей индивидуальностью, неповторимостью, отражая богатый спектр переливающихся лучей. Их полет — целая жизнь. Их судьба — разбиться в мелкие брызги об асфальт, о крыши и стены домов, о зонты, шляпы и плащи прохожих. Но некоторые падают в реки и сливаются с могучими бурными водами, растворяются в них, обретая бессмертие и силу. Дождь — самое обычное и заурядное явление на земле. Капли стучат по стеклу, их монотонный ритм отражается в сердце, поднимая из глубины души бессознательную тоску и ностальгию почему-то безвозвратно утраченного. Дождь. Глубинное переживание от единения с некой таинственной мистерией бесконечного круговорота биллионов судеб, вовлеченных в нее божественным замыслом, или жестокая бессмысленная игра матери природы. Если только вдуматься, насколько простая дождевая капля совершенно отражает непреложность законов существования, можно открыть эликсир бессмертия или секрет вечного счастья. Короткая жизнь, жизнь в полете, жизнь, бессознательно преданная мудрым законам мироздания. Если бы люди могли жить, не теряя связи с первозданным духом, наполненные сознанием этой связи, радоваться открытой чистой душой, наслаждаться жизнью во всех ее проявлениях и испытывать благодарность ко всему сущему, небу, своему ближнему, всего лишь за обретение формы, за возможность жить. Но люди не капли. Капли не имеют возможности думать, чувствовать, принимать сердцем и душой, а потом мучиться, страдать, осознавая трагичность и бессмысленность своего существования, терзать самих себя, находя удовольствие в этих терзаниях, поглощаясь и живя ими, уже не видя света, не ощущая тончайших связей, в плену липкой паутины иллюзий. Изредка солнце проглядывает сквозь облака, превращая мир в триумф восторженных красок, меняющихся оттенков и полутонов. Да будут благословенны эти бесценные мгновения хотя бы за то, что вызывают искреннее желание воскликнуть: «Как хочется жить!» А дождь все льет и льет бесконечно.